Я хочу предоставить слово Кунафину Айгизу Ражаповичу, языковому активисту, программисту из Республики Башкортостан. Если можно, поставьте сразу последний слайд, потому что мы с Андреем работаем уже давно вместе, и, оказывается, мы не только думаем одинаково, но и слайды плюс-минус у нас одинаковые темы содержат. И поэтому я не буду рассказывать то, что он уже рассказывал, и я больше практической части сделаю. Да, смотрите, я программист, и у нас как бы вот, как у врачей есть разные профессии, я программист, который больше занимается искусственным интеллектом. И к языковым проблемам я подхожу именно с точки зрения, как мы можем с помощью искусственного интеллекта решать те же самые проблемы, которые раньше, скажем, какой-нибудь институт языкознания занимался там 10 лет, а сейчас это возможно сделать там в течение одного месяца. То есть это в разы быстрее, чем предыдущие подходы. И здесь вот возникает одна большая проблема. Мне нужны данные. Это раз. Второй, я не все знаю. То есть мы должны признаться, что мы специалисты в одной области, но в другой области мы что-то можем не знать или мы делаем это хуже. И вот исходя из этого, вот сколько, ну, вот я активно начал заниматься с 2018 года, вот за эти 4 года, и я пришел к тому, что, причем многие, с кем я общаюсь, со мной согласны, что у нас есть специалисты в одной области допустим, в башкирском это там с искусственным интеллектом связано, у нас есть продвижение там в масштабах России, там в масштабах мира, там намного лучшая ситуация, чем с другими языками. Но у нас есть какие-то упущения в других областях. Вот Андрей показывал список того, что должно быть покрыто для всех языков, но вот, допустим, у нас нет там банальной там проверки орфографии, хотя у нас есть, допустим, распознавание речи, которое там не у всех языков. Тут, у нас, по-моему, в России второй язык среди коренных народов России, у которых появился распознавание языка. И у нас возникает лемма. Хорошо, я умею делать одно, и вот у меня есть какие-то помощники, которые мне помогают, и у других народов, другие активисты, они умеют делать другое. Нельзя ли нам объединиться вместе и вместе толкать вот эту тележку и развивать наши языки вместе, чтобы у нас, во-первых, все выровнялось, потому что есть народы, вот я сегодня слушаю, там не то, что нет ничего, но и люди при этом как бы тоже особо не понимают, как им достичь того, что есть у других. И в связи с этим я вот создал группу в Телеграме, просьба сводкой записать, потому что, возможно, вам сейчас это не интересно, но найдется люди, кому потом это будет интересно. Возможно, вас потом это заинтересует. Туда могут подключиться программисты, туда могут подключиться филологи, все, кто заинтересован в сохранении своего родного языка. В этой группе мы будем обсуждать, какие сперва есть проблемы для вашего языка. Второй, основная цель – собрать в одном месте инструкция будет. Если у вас, допустим, нет спелчекера, типа проверка орфографии, что у вас должно быть подготовлено, кто умеет это готовить, как люди другие, там, кто уже прошел этот путь, как они этого добивались. Вы можете посмотреть, как они это сделали, и повторить то же самое, и добавить к нам, чтобы другие, если кто-то хочет сделать, вот пример приведу. Я начал жаловаться в чатах, то, что для башкирского нету спелчекера. Там есть разный подход, типа rule-based, типа на базе правил, там, которые в книжках даются, и другой с помощью искусственного интеллекта. И программист из Фейсбука, который с нами тоже в этом чате сидит, он говорит: у вас такая проблема, ну, давай подготовь мне такие-то данные, и я вам это сделаю. И в данный момент он этим занимается. То есть у нас есть люди, которые бесплатно готовы сделать при условии, что есть готовые данные. А народы, люди обычно не знают, как готовить эти данные, и они не представляют, какие данные могут быть нужны. И вся идея здесь заключается в том, что мы здесь будем собирать рецепты, как вы будете это собирать, и как вы их должны подготовить. Или если вы этого не можете делать, но как минимум вы можете там отсканировать книжки, сфоткать книжки. Другие люди, которые там тоже этим интересуются, других народностей, там вообще из других стран, может быть, они будут вам помогать дальше оцифровать ваш язык. Вот я просто приведу несколько примеров, когда программисты, активисты друг другу помогают. Вот самый свежий пример. Вот вчера как бы Чайган говорит, что ему поставили задачу собрать параллельные корпуса. И пока что у него нет опыта, и он не знает. И у нас как бы другой активист из Коми рассказал ему, как в течение года вот собрал. И
И я тоже поделился, как мы, то есть если из Коми там они собирали несколько человек, а мы как бы из Башкирии, мы пошли другим путем, мы подключили там много людей, там у нас больше 700 человек подключились, и они параллельно этим занимались, и у нас это, возможно, идет медленнее, но каждый человек при этом тратит меньше времени. Вот разные подходы, и поэтому, в принципе, у Чайгана сейчас есть как минимум рецепты, и он может выбрать один из этих путей, потому что для одного народа там может проще подключить много людей, а для другого нанять там пару человек, заплатив им, и они бы это сделают быстрее. Поэтому рецепты разные, и мы хотим собрать вот здесь все эти рецепты, чтобы вам было проще. Ну, в принципе, это все, что я хотел бы это сказать, но добавлю, что вообще, как бы, когда мы говорим про языки, вот у меня 4 детей, и вот у меня каждый ребенок, вот старшему 16, младшей дочке 3 года, все хуже знает башкирский язык. Они понимают, но именно как говорит, все хуже, потому что у нас гаджетизация происходит там с такими темпами, и вот у меня вот мечта, которую я вот буду кричать, когда есть возможность, я про это кричу, чтобы все слышали. У нас сейчас есть все возможности технологические перевести YouTube на свои родные языки. И я пытался это сделать через нашу республику, пока что не получается, но при этом, если мы объединимся, мы можем усилить все наши силы, это у нас получится быстрее. Почему? Потому что эта задача состоит из 2 частей. Первая часть, она одинаковая для всех. Например, мы хотим перевести какой-то мультфильм типа «Лунтика» на свой родной язык. Чтобы перевести, нам сперва нужно распознать, перевести речи персонажей с этого мультика в текст, и разделить там типа речи каждого персонажа на отдельные кусочки аудио. И как раз-таки эта часть, она общая. А дальше у вас, если есть машинный переводчик, вы можете воспользоваться машинным переводчиком и перевести на свой родной язык, и с помощью синтезаторов сделать автоматически озвучку на своем родном языке. А если у вас этого нет, то на данный момент вы можете сами вручную это перевести и дать людям, чтобы они озвучили. То есть в любом случае есть разные пути, как это можно сделать. При этом никаких авторских прав нарушено не будет. Поэтому, если кому-то тоже вот такие предложения интересны, тоже подключайтесь. Или если знаете, кому это интересно, тоже дайте вот ссылку на эту телеграм-группу. И, ну все, спасибо. Я не понял, можно поаплодировать Айгизу. Вот этот переводчик, это вы имеете в виду то, что вот сейчас у Яндекса есть автоматический перевод? Да, когда я говорю Такая же технология. Нет, смотрите, здесь чуть другая. Здесь, когда, вот представьте, ваши дети открывают планшет, начинают смотреть мультфильм, есть возможность, если этот перевод уже был сделан, то вот смотрите, есть у Яндекса возможность переводить видео в реальном, ну там не в реальном времени, а с отставанием, допустим, минуты, когда, то есть вы нажимаете, хотите перевести английский на русский, и он умеет переводить и озвучивать разным, там, допустим, если там 3-4 персонажа, то он может разными голосами озвучить этот перевод. У нас будет то же самое, только у нас, так как нет таких мощностей, как у Яндекса, мы будем делать это, там, ну, условно говоря, вот мои дети, я смотрю, там, один и тот же мультик могут смотреть там несколько раз, там, в течение дня там пару раз могут смотреть, там, завтра еще раз посмотрят. Поэтому мы можем перевести, подготовить вот этот перевод аудиофайла, и когда мой ребенок зайдет смотреть там какую-то серию Лунтика, мы автоматом подгрузим, и вместо оригинального звука мы просто подключим переведенный звук. Ничего не понятно по-прежнему, но представитель Яндекса, к сожалению, сегодня мы приглашали, так же, как вчера представителя ВКонтакте, сегодня вот пришла информация, что не сможет принять участие. Для того, чтобы это было понятно, по возможности, может быть, вы сможете, Айгиз, переговорить вот с технической службой нашей, скачать рекламный ролик Яндекса, вот автоматический перевод, чтобы люди поняли, как это выглядит. У них на YouTube, везде, по-моему, у них есть вот этот рекламный ролик, да, чтобы мы его запустили и показали просто людям, о чем идет речь. Хорошо, хорошо. Ладно, чтобы это было понятно. Спасибо большое.